Забираем. Да мешаем, надо же перекинуть. Вот его чуть-чуть, давай. Ну давай. Надо нам. Я не буду, об этом надо. Давай, давай. Я не могу, когда я ржу, Я не могу, когда я ржу. Давай. Давай. Давай еще раз. Давай. О, давай. Пакет. Да не, он тебе не мешает, Ростик. Ну все, застряли вы. Тарас, надо оцей камінь отодвинути. Щоб поймати. Ну. И все. Назад. Назад. Цей двиньте. Там бутылка просто застряла. Да, все дело в бутылке. Давай. Да, очень вам надо. А ну, бля, я ж кажу, бутилка застряла. А ну забрали бутилку. Ну трошки сюди надо. Знаєте, як Давай. родини. Біба і боба. Тарас, я тобі потім покажу. Це я тобі серйозно кажу. Ти потім. Давай! Тарас, Опускается, глянь. капець. О. Это надо в YouTube. Пойдет. Да, я представляю, что такое. А тепер пригай туди, Тарас. Там продовжується. А може вони все такого? Ну, Сереж, давай. Ого. Та ні, це щось багато, це щось Это что-то сильно длинный. Большой. Не большой, но я имею в виду сильно большой. Что там? нашли? Ё-моё, капец. Может, там и гадюка есть? Ты шо? Фу. Ой, фу. Я аж плохо. Этикетка от сосиски. О, да вы его кинете. Я же говорю так по кругу. Ага, до сих пор еще падает. Прикинь. Прикинь, до сих пор падает. А чого так легко було? Потому що я качок Бо він пошистив. Вот той посередині. О, а теперь вот этот. Нет, А, там конечно. нет, там не пойдет. Що, все кончено?